Всем привет! Сегодня поговорим про музыкальные форточки. Как я избавлялся от звуков, вообще любых. Сперва от свиста, а потом от ветра. Да, и какие варианты вообще есть. Самый популярный вариант, который в Америке, наверное, используют, это монетка. Подкладываете монетку сюда. Эта часть замка его сильнее притягивает это окно, и он-то вроде как не шумит. Но мне это не помогло, к сожалению. У меня проблема не только в свисте была, но еще, не помню, это или это у меня текла. Ну, резинка у меня мокрая. Почему у меня вот эта карта изгнила? Я ее менял, кстати, видео пока еще не выкладывал. В общем, у меня вода так вот скапливалась сюда, капала, и это вся вот эта дверная карта сгнила из-за этого. Также, кстати, замок может начинать глючить. Замок это центральный, а это открывание стеклоподъемники, короче. В общем, как видите, я тут все заменил. Стекло тоже это потом буду менять, видите, оно там был есть. Прокладки я все заменил. С той стороны тоже. С той стороны у меня вообще никаких звуков нет, даже звуков ветра. С этой свист пропал, но звук есть. Что я выяснил? Пока экспериментировал с этими резинками, прокладками, я понял одно, что прилегание вот этой резинки здесь, да, должно быть идеальное. То есть здесь плотно должно быть. Здесь вот тоже должно быть плотно. Вот здесь вот как раз таки не плотно. С той стороны у меня все плотно, и там нет никаких шумов. То есть, если здесь где-то резинка не плотно сидит, значит, у вас будут проблемы. Будет шум, свист и так далее. Эту резинку мне придется доставать. То есть, я сниму стекло, сниму резинку и буду по новой ставить. Скажу сразу, что без смазки эту резинку обратно поставить очень сложно. То есть, ее надо чем-то смазывать, чтобы она заходила во все эти пазы, там, где носить. Так почти нереально. Я даже могу показать. Видите, там щель-то чуть-чуть маленькая совсем. Но на скорости из-за нее создается шум. Просто шум ветра. Не свист, а ветра. Если здесь у вас есть хоть немного просвета, ну не просвет, щель какая-то, это свист сразу будет. Вот. И еще сейчас покажу резинки, которые я сам лично дорабатывал. На 3D принтере распечатывал и дорабатывал. И они мне тоже помогли избавиться от свиста. Я их потом покажу. Сейчас я буду избавляться от этой щели. Привет. Ну вот, постирал резиночку. Теперь чистая. Сейчас будем ставить ее обратно. Я ее буду смазывать вот такой фигней. Вообще это для пейнтбольного оружия смазывать резинки, чтобы все там хорошо ходило. У меня она просто осталась. И вот я ей буду смазывать все вот эти моменты, чтобы ее затолкать. Но сухую это почти нереально. Потому что вы когда будете рукой толкать, вся эта рамка, особенно здесь внутри, она шевелится. То есть когда вы будете заколачивать, она не будет заходить. Обильно не надо смазывать этой смазкой, так чуть-чуть. Проблема этой смазки, наверное, не знаю, или не проблема, потому что она не высыхает. То есть, она, вот как смазали ее, да, она так и будет жирная, стоять довольно-таки долго, она не высыхает. И поэтому, может быть, это и минус. Ну, что-то, чем-то по-любому надо будет смазать, иначе просто не затолкаете ее. Лучше всего начинать снизу, с этого момента, потому что это будет как направляющая. Если вы начнете откуда-то отсюда, можете не попасть в нужный этот угол, и тогда нам станет криво. То есть начинаем снизу. Видите, даже смазанная она
не совсем заходит. А без смазки это почти нереально. Но ну, сухую вы можете попробовать. При большом желании, конечно. Еще можно, кстати, использовать такую штуку, что если надо где-то поддеть, чтобы краску не повредить. Допустим, я вижу, что здесь она неровно сидит, да? То есть она должна идеально садиться. Обязательно проверяйте, что происходит с другой стороны. Потому что здесь может попадать, а с другой стороны нет. Вот примерно вот так ставится обратно. Ну вот, ставил стекло уже обратно. Что-то жим какой-то получился. Где-то здесь что-то подъехало, съехало. Здесь немного ее надо будет поднаправить. Посмотрим. Ну, здесь прилегает уже. Вот здесь вот чуть-чуть не идеально. Здесь все идеально. Но здесь намного лучше, чем было. Но все равно чуть-чуть совсем есть. Чувствуется. Ну, видите? Чуть-чуть совсем. Теперь надо проехаться и посмотреть, какой будет эффект. Так, а вот сами резиночки, которые я распечатывал, тестировал, ездил и так далее. Это вот успешный вариант, так сказать. Они сейчас лежат в той последовательности, как они сейчас стояли на стекле, который кадры вы видели. Это верхняя часть, двусторонняя. Нижняя часть ставится таким образом. Это вот на замок ставится. Это вот удачный вариант, который стоит сейчас с двух сторон. Сейчас я вам покажу количество экспериментов. Вот это все, они все разные. Они все разные, хотя выглядят одинаково. Вот эти, допустим, да, две как будто одинаковые. Нет, они все разные. Они все разные, это все ставилось на машину, тестировалось. То есть я наматывал круги с разной скоростью. Она стояла на машине под дождем. Да, со шланга еще поливал. Мороз прошли. Вот эта резина, кстати, не боится ни бензина, ни масла какого-нибудь. То есть ему все равно на этом. Вот. И это все вот эксперименты. И много кругов на автомобиле, прежде чем у нас получился такой вариант. Ну, как устанавливать я не буду показывать, все просто откручиваете. По одному главное, да, подкручиваете, ставите. И все. Покажу только, как разбирается замок. Ну, и как, самое главное, как его собирать обратно. Потому что собрать обратно может быть немножко проблематично. Там особенно вот это обратно засунуть этот палец туда,
Вообще он должен на просвет вам быть, что там ничего не мешает ему. Если он упирается, значит у вас ручка не под тем углом стоит. Такие нюансы. Ничего сложного нету. Такие вот резиночки. Можете не спрашивать у меня дизайн. Я дизайн вам не скину, к сожалению. Могу продать вам эти резиночки, если вы хотите. Но сам дизайн, который я разрабатывал, все размеры, я вам не могу дать, к сожалению. Сегодня будем ставить новые прокладки. Такие вот я распечатал на 3D принтере. Я уже снял с форточки замок. В принципе, ничего сложного нету. Бенгальским огнем выбиваете пин, он выходит. Потом снимаете саму ручку. И дальше отверткой откручиваете. Дальше он разбирается. И вот одна резинка вылетела. Сейчас я разберу, все почищу там. И потом покажу, как ставить обратно. Потому что есть только одно положение, как ставить, чтобы она обратно закрывалась. Там, это тоже надо почистить все. Пружинкой надо не потерять. И так далее. Сейчас мне вода попадала. Все такое. В общем, такие вот прокладки. Посмотрим, поможет, не поможет. Так, запоминаем положение. Сейчас эту пружинку, вот это место я немного смажу смазкой. Там это все ходило нормально. Вот, все готово. Видите, пин спокойно заходит туда. Немножко молоточком постучал и зашло. Для удобства открыл окно, чтобы держать с другой стороны. Так-то выглядит. Все теперь четко стоит. Теперь испытание. Что, включаем камеру и поехали тестировать. Сейчас заслонки, кстати, выключены. С ограничений 50 миль всего, это примерно где-то 70. Нет, даже 80 км в час. Я думаю, суть будет понятна. Все, 50 набрал. Едем 50. Камеру больше не повернуть. Так. На обратном пути попробуем 60 миль проехать. Набрать. Тут могут быть мобильные камеры у нас, которые стоят, по сути. И надо проверить, что участок чист. Ты, в принципе, можешь сейчас до этой фуры долететь. Чисто. Буду разгоняться до 60 миль в час, это примерно там почти 100 км в час. Едем. В принципе, понятно, да? Оп. Тормозим. Там белый ван был с правой стороны. Вот это вот стрёмные мобильные камеры. Уже стоят ваны белые, в основном они белые, ничем не обозначены, а в форточках у них стоят камеры. Вот так вот проедешь, и все. Так их хочется ставить. Ля ты крыса! Погода сегодня не самая шикарная. В принципе, английская.
думаю, что в принципе эксперимент удался у нас.